Меня зовут Мария. Я фитнес-тренер и хочу вам показать комплекс упражнений для подростков, которые смогут сформировать красивое тело, мышечную мускулатуру и здоровый дух. Можно взять вес гантелей 1-1,5 кг, либо же одну гантель с троечкой. Я вам покажу первое упражнение. Это будет приседание. Наши ноги на расстоянии ваших плеч, руки вдоль тела. И мы приседаем на гадках и поднимаемся наверх с выдохом. Делаем глубокий вдох и выдох подняться. Также можно взять одну гантель, которая будет напротив груди. И также садиться вниз и наверх подниматься. Снова вниз и наверх. Это первое упражнение, которое можно выполнять дома. Либо же, если у вас нет гантелей, можно взять бутылку воды бутылку чего-нибудь в консервации, например. Следующее упражнение у нас будут отжимания. В подростковом возрасте лучше их выполнять на коленях. Становимся в положение. ладони плечо, ноги на расстоянии ваших дозер коленей. И опускаемся вниз, локти разводим в сторону. Желательно касаться грудью пола, подниматься с выдохом. Делаем глубокий вдох и с выдохом поднимаемся. Также можно выполнять спинские отжимания. Становимся также в положение упор на руки. И ваши локти проходят наверх. Также с выдохом поднимаемся. Узенько вниз. Вдох. Выдох. Подняться. Также можно сделать широкие отжимания. Сформирует это красивую линию груди. Становимся. Руки чуть шире ваших плеч. И также разводим локти в стороны. Касаемся груди полной. Подняться. Снова вдох, выдох, подняться. Дальше можно усложнять, то есть становиться на прямые ноги и также делать отжимание первый вариант, руки уже второй вариант и руки шире, третий вариант вниз и наверх. Угу. Следующее упражнение необходимо для нашей спины. Формирование корсета нашей спинки. Руки вытянем вперед. Опустим подбородок вниз, нос вниз. И будем подниматься наверх. Задерживаемся и вниз. Наверх. И вниз. Хорошо. Также можно сделать упражнение, например, опуститься вниз, носки положить на пол, руки за голову и делать маленькие пружинки. Это укрепит вашу поясницу. А если вы сведете еще лопатки, будет работать вся спина. Еще очень необходимо сформировать наш пресс. Для этого мы опускаемся вниз, руки за голову. Это могут быть всевозможные скручивания, подъем ног. Поэтому давайте начнем с, со скручивания. Мы подаемся наверх с выдохом, опустимся вниз с выдохом наверх и вниз. И еще с выдохом наверх, и вниз, и еще раз наверх, и вниз. Ноги поднимаем наверх, руки можно опустить вниз, это вам поможет упростить немного упражнение. Поднимаем колени наверх, грудить и опустить, наверх и опустить. Либо же руки за головой и также поднимать колени к груди и опустить. С выдохом наверх и опустить. Руки можно опустить вниз и опускать ноги вниз, не отрывая нашу поясницу и поднимать. Делаем вдох вниз, с выдохом наверх. И еще вдох вниз, с выдохом наверх. Еще также хорошо поможет наш любимый велосипед. Ноги выпрямляем, выпрямляем лопатки высоко. Колено. И ногу выпрямлять, Выдох, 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 выдох. Хорошо. Отдохнули. Угу. Завершим наш комплекс упражнений для подростков планкой. Для этого выходим упор на руки и на ноги. Есть два варианта этого упражнения. Стоять на прямых руках. Также можно опуститься на локти развели ладони в стороны, руки в стороны, сильно втянуть ягодицы, втянуть живот и стоять от минуты до двух. Это упражнение поможет вам держать в тонусе все ваше тело. Комплекс упражнений для подростков, которые вы сейчас видели, поможет укрепить ваше здоровье, оставаться бодрым на весь день, зарядиться энергией и чувствовать себя счастливым.